Нашій студії Геннадій Горобець, б'юті едвайзер. Ну або можна по іншому сказати, знавець краси. Вітаємо вас! Здравствуйте. Вітаємо вас у нашій студії. Все ж таки було б цікаво дізнатися, як давно ви у сфері краси, чому саме цей напрям з чого розпочинали? Е, ну, в сфері красоти доволі таки давно. Навірно, починалося це все очень неожиданно і, і не з краси, а більше з продуктів оздоровлення. То есть еще в студенчестве, как многие амбициозные молодые люди, девушки, парни, я, опять же, хотел зарабатывать деньги на том этапе, поэтому для меня поиски себя были важны. Вот Начинала все с, еще раз повторюсь с продуктов оздоровления, все, что связано с организмом. То есть я изучал в принципе весь, весь наш организм, из чего состоит, что нужно для существования и так далее и тому подобное. И потом оно очень здорово перекочевало, если можно так сказать, в парфюмерию, продукты ухода и сейчас даже косметику декоративную и по уходу. А бы это частины, так? Здоровье, рутины, краса. Конечно же, если мы говорим про организм в целом и внешний вид даже кожи, волос и, в принципе, все, что у нас есть на теле, это составляющая полностью, потому что мы понимаем, что внутреннее, внутреннее здоровье и внешнее здоровье они очень гармонично связаны между собой. На сегодня косметика и парфюмерия занимают очень большой сегмент в жизни не только женок, а и мужчин, то есть, про эти сегменты и классы современной косметики и парфюмерии. Ну, если условно и не вдаваться в подробности, я бы поделил, если мы рассматриваем парфюмерию для начала, mm -hmm. да, я бы поделил на две части основные. Это эксклюзивная парфюмерия и парфюмерия масс маркет так называемая, более доступная, начиная от... Загального использования, да, нибудь. точно. Ши да. Широкого. Так, да, жидкого. совершенно жидкого. верно. Жидкого. <laughs> совершенно верно, да. То есть доступная для, в принципе, всех слоев. Если мы говорим про более эксклюзивную парфюмерию, там... Начиная от флаконов заканчивая упаковкой и самим ароматами, естественно, то, что покупает человек, там все очень сложно. Дорого, эксклюзивно, не все могут позволить, но тем не менее это качество. Нельзя сказать, что, скажем, средний сегмент некачественный, просто он более доступный таким вот образом. Если мы говорим про парфюмерию. То есть это, мабуть, какая-то такая люксовая линейка, да, как мы звукли сказать, там, VIP, да? Чи есть действительно понятие? Ну, а что до косметики? Если парфюмерию мы так больше-менее разобрали, то такая сама тенденция в косметике? Ну, смотрите, я бы поделил сейчас, немножко разделил, так как я представляю, скажем, сильную половину человечества, я бы поделил две составляющие. Это мужская и женская, мужской и женский сегмент. Я не знаю, к счастью или к сожалению, наверное, все-таки к счастью сейчас у нас на Украине лед тронулся, как я говорю, в сфере, эм, в сегменте мужского ухода за собой в целом, потому что сейчас мужчины очень... Эм, стали публичными, да, то есть и политики, и звезды, и какие-то другие сегменты <coughs> жизни. Спортсмены, спортсмены соответственно, то есть пытаются за собой ухаживать всячески, то есть и кремы и не только после бритья, как это у нас обычно принято, э, принято да, да, допустим, побриться и после бритья. То есть сейчас в этом в этом сегменте наблюдается хороший сдвиг и, в принципе, чему я очень рад, потому что мужчины э, тоже стали выглядеть лучше и понимают, что за собой тоже нужно ухаживать. Ну, мы, власне тоже дуже тему ради. Да, соответственно. Но могу сказать честно по своей практике, что э, сестра, жена, возможно, мама, они являются тем стержнем, которые могут привести мужчину в магазин и выбрать, э, допустим, или не заставить, а стимулировать выбрать что-нибудь по уходу. лучше да? в виде начинать пробивать эту любовь. Скажем, скажем так, да. Нужно начинать заранее. Культура у нас такой, конечно, нету изначально. Но вот мы сейчас в принципе, в целом сегмент стараемся привить такую культуру. вот И второй сегмент это женский, это более привычное еще с древних времен. Даже в Древнем Египте уже начиная с Древнего Египта вы прекрасно знаете, что были молочные ванны, кто мог себе позволить, тоже такие эксклюзивные процедуры. Оли, какие там другого артист не было? Да, совершенно верно, совершенно верно. То есть эксклюзивные такие моменты существовали еще в Древнем Египте. Но женская и косметика это двины разрывных, речи счастью, мне. Наш кое-кто на обутинку, так как за галины не користую. Да, ну, мене ще таке питання вже по ходу да. виникло. Часто зараз зустрічаємо, кажуть, що ну, там за кордоном зірку можна зустріти на вулицях не нафарбовано. У нас ж людина, якщо чуть-чуть публічна, вона не виходить навіть сміття з хати виносити, uh -huh. ну, якщо це вона, власне, колись і робить, uh -huh. без макіяжу, без одягу, без такого. Чи ви слідковуєте ви таку якусь тенденцію? тенденцію? Так, тому що ви ближче до цієї сфери, ніж ми. Скажу так, є така тенденція, всього, якщо ми говоримо про звезд, не знаю, Голлівуду, наприклад. то мне кажется, это личное мое мнение, что там скорее уже перенасытились люди. Угу. Это мое личное мнение. Плюс ко всему одни относятся к этому немножечко проще, возможно, с опытом, возможно, с возрастом. Если говорить, допустим, про, наш, про нашу страну или наш, допустим, рынок, то еще такого перенасыщения, наверное, нет. Что касается, допустим, можно ли встретить еще, допустим, без косметики, есть такое направление в макияже. Я думаю, вы знаете, называется нюд, да? Обнаженный эффект, обнаженный макияж. Это есть он есть, его не помню. Да, вроде, вроде как смотришь на человека, естественно, полностью на девушку, на женщину, потому что это касается декоративной косметики, он вроде как есть, все естественно, Тим не менее, це образ очень елегантний, вот, естественный, без, без каких-то ярких красок. Без знакоме, щоб можна так сказати. Ще виникає таке запитання: чи дорого підтримувати цю красу, чи обов'язково витрачати багато коштів на якісну косметику, чисну, якісна косметика більш такого помірного рівня цін? Що ви скажете з цього приводу? Ну, скажу так: що піддержання здоров'я, так як ми почали з здоров'я yeah. і поддержання краси – це інвестиція в себя. Это личное мое мнение. То есть, если ты хочешь быть здоровым, если ты хочешь выглядеть э, на 100%, на 101%, естественно, нужно инвестировать определенную сумму денег э, в себя. Э, естественно, есть разные производители, есть разные сегменты, разные ингредиенты, более дорогие, менее дорогие, раскрученные марки, не раскрученные марки. Есть бытует мнение, э, что мы, если мы берем большие какие-то известные бренды, что мы там до 40% переплачиваем просто за саму марку, за название. Mm -hmm. Не буду это комментировать, но могу сказать одно, что то, что предлагают эти марки, оно действительно качественно, оно действительно работает, знаю, по своим клиентам. Клиентам и клиенткам. Вот, поэтому могу сказать, что каждый выбирает сам для себя. Естественно, начиная от возможностей финансовой и заканчивая, что человек, конечно, в итоге хочет получить. Якщо да, ми говоримо про красоту зовнішню, Ну та вже в принципі про, про красоту внутрішню? Скажіть, будь ласка, то все ж таки, як є якісь можливо поради, орієнтири на те, щоб обрати косметику собі і не наштовхнутися на якісь підробки mm -hmm. там, брендів, так? На, на якісний mm -hmm. продукт? Тому так. що, в принципі, я думаю, що наш поступ такий український простір трошечки засмічений такими речами. Як от відфільтрувати? Ну, действительно, марок очень много в разных сегментах, в разных магазинах. Мы все прекрасно понимаем, что есть деление, допустим, магазинов по категориям. Даже у нас в городе да, есть и элитные магазины, где продается более дорогая продукция, есть менее элитные, где продается менее дорогая продукция. Ну, вы знаете, самый главный критерий – это, наверное, быть в курсе и интересоваться. Да, то есть читать, понимать. Очень часто сейчас приходят люди, которые говорят, я прочитала в интернете, там есть то-то, то-то, то-то. Вот я принимаю себя такой, я понимаю, что вот это мне нужно. Чтобы вы посоветовали или э, поддерживаете это, или наоборот, вы можете сказать, что это вам не нужно. То есть здесь такой должен быть живой диалог потребителя. Даже вот с консультантом, если он присутствует в том магазине, куда пришел человек, чтобы человек для себя. Не стоит торопиться. Вот что самое главное. Угу. То есть верить рекламе можно, мне кажется, но не на 100%. То есть реклама это двигатель торговли. Мы понимаем, что. Основная цель – это продать, а человек, если хочет получить результат, он должен немножечко сам образоваться, посмотреть, почитать, узнать, потом прийти, например, в магазин, которому он доверяет, если это розничная, ну, розничный магазин, и поинтересоваться, допустим, вплоть до того, что взять там, продукт, покрутить, посмотреть, почитать, поинтересоваться спросить консультацию, к примеру, вот то, таким то вот. Просто то, что, таки, грамотно треба подходить. От так? грамотность. У меня також сразу ассоциация с тем, что требует быть грамотным, и навіть в подборе элементарно сдавалось, пока хоть засоби веяни, чи косметики, то есть... Еще или, или. склад, так? Э, чем ну, это? понимаете, склад, э, состав, да, если мы возьмем, допустим, состав, э, как правило, на коробочке сложно будет разобраться человеку непосвященному, да, э, то есть есть для этого консультанта, который бы более подробно могли рассказать, что, как и в какое время действует на кожу. То, что касается подходить грамотно, Абсолютно согласен. Здесь очень банальная причина. Эм, есть ингредиенты, которые могут не подойти к конкретному человеку, девушке, мужчине, э, могут вызывать определенные э, ну, реакции, возможные ну, реакции. Аллергичнее, Да. Для хочешь. того, чтобы правильно подобрать средства по уходу, если мы уже, скажем, сузили наш mm -hmm. нашу беседу к такому вопросу, э, здесь очень важно. Консультация, э, если парфюмерия, допустим, на уровне «мне нравится, не нравится», допустим, наносим на запястье, человек погулял, посмотрел, «о, мне это нравится, допустим, я приобретаю», то здесь нужно очень четко понимать, э, что человек хочет, какие потребности его кожи на данный момент, потому что время года меняется, потребности кожи меняются, соответственно, э, э, и должен быть соответствующий уход. То здесь підход доволі таки фундаментальний, як по мені быть. бути. І, человек, который образованный, читает, читає, и підійде так основательно к вибору средств То Тобто, все ж таки здоров'я невід'ємне, з чого ми почали, так, зробили вже і висновки. І все таки, якщо стосуючись парфумерії, як відрізнити підробку? Адже дуже багато у нас є зараз на ринку і дуже дешевих копій, якби брендів, так наскільки небезпечно, небезпечно користуватися, як їх відрізнити від оригіналів? Сейчас в нашем мире технологии, современные технологии позволяют сделать очень высококачественные подделки. Опять же, есть несколько критериев, которые позволяют определить, подделка это или нет. Самое главное, самое главное, это сама та жидкость, которую человек приобретает. Да? Обычно мы смотрим на упаковку, обычно мы смотрим на флакон, рассматриваем где-то что-то, пытаемся выяснить. Какие-то, допустим, в журналах статьи выходят, где мы понимаем, что здесь должна быть какая-то голограмма или там какой-то штрих-код, мы залазим в интернет, начинаем выяснять это все. То есть это, это тоже определенные моменты накладывает, да? то есть человек начинает мыслить. Самое главное, самое первое, это та, вот та жидкость, которую человек на самом деле на себе себя наносит в конечном итоге. То есть, если если магазин большой, если магазин светлый, если магазин позиционируется как официальная точка продажи определенной парфюмерии мировых производителей, там обязательно будет тестер. То есть то, что мы можем нанести на запястье, походить, попробовать, посмотреть. Бывали даже такие моменты у меня в, в практике, что даже на запястье у человека возникала определенная какая-то аллергия. Бывает. Это очень индивидуально, это бывает крайне редко, но все-таки бывает. Поэтому первое, что если мы говорим про подделки или как их правильно распознать, то, естественно, это нанести аромат на запястье, походить, посмотреть, как он поведет себя, насколько он будет стойкий, это уже немножко другой вопрос. Да? Вот. Э -э чисто визуально очень все просто. На самом деле, то есть мы берем упаковку, мы смотрим, главное, чтобы целлофан, которым обрамлен сам аромат, чтобы там не было вот таких вот как правильно выразиться, спухлых вот таких вот моментах. Все производители мировой парфюмерии четко следят, что все было красиво упаковано. Это в производстве все отслеживается. Если мы берем флакон, там тоже, в принципе, есть определенные моменты, по которым мы понимаем, что качество стекла, качество самих колпачков и так далее и тому подобное. Если мы берем сам флакон, саму упаковку, то дорогие марки, как правило, вот как на банкнотах, когда мы прощупываем, там есть... Выпуклость Да, там есть... Или моменты как прощупывая которые ты понимаешь что на этом очень часто на поделках экономят. это очень дорого на самом деле вот на этапе даже упаковки не флакона упаковки на этом очень часто есть одна марка французская вот давно известная сейчас они вообще пошли мне кажется тоже по очень правильному пути они на всех своих э, э, упаковках с торца делают для слепых людей э, специальные значки, чтобы человек мог прочитать. Название что аромата. за марка, сейчас да. да. Uh -huh. да. Uh -huh. То есть э, это ну, на моей практике пока единственная марка, с которой я сталкивался. Которая даже вот таким путем пытается... Ну, она не только защищает свой продукт, она, власне, делает доступным его для людей с обмеженными возможностями. Либо они себя не чувствовали Таким и это очень хорошо. Наверное, будем надеяться, что такое правило возьмут за правило. Так? Да, будем... Такая Нет. вот тавтология але хай так буде, про іншу категорію хотілося поговорити. Зараз популярними стають і багато прибічників є арабських парфумів, тобто масел якихось, тобто сфера на схід, я не знаю, десь туди трошечки йдуть, і певна категорія де дійсно є прибічниками, і вона їм подобається. Про особливості саме цієї категорії. Е, це дійсно окрема категорія, якщо ми говоримо про восточну парфумерію, заслуговуючею на увагу. Давайте, определимося, вот з чого. Вообще, если взять парфюмерию, она начиналась оттуда, с востока, с Египта, потом уже подключились, исторически подключились страны арабские, где в традициях были масла, где, где в традициях были те же ванны, про которые мы говорили, да, то есть вот такие более можно так сказать, про родители СПА процедур. То есть, если мы сейчас переносим в современность, есть марки французские, итальянские, в ассортименте которых есть целые линейки восточных ароматов. В чем же отличие, если мы возьмем? Отличие заключается в некоторых пунктах. Первое, если мы возьмем европейские или даже американских производителей парфюмерии современных, все известные, которые мы только знаем, в них в содержании этих ароматов существует определенное содержание спирта. В восточной парфюмерии этого нет. Там все основано на маслах. Хотя, если мы возьмем сейчас современных производителей восточных парфюмерий, которые находятся непосредственно в странах арабских, они стали под европейские тенденции, под европейский рынок, они стали производить, то есть расширять свои линейки. Они стали производить ароматы, которые тоже основаны на спирте. В чем же отличие? Отличие в том, что если мы берем масла, они более стойкие. То есть, достаточно одной-две капли нанести на пульсирующие зоны. это может быть запястье, это может быть вот эта вот часть. Mm -hmm. То есть, и до, до, до вечера, если человек пользуется, утром нанес и до вечера, то есть, гарантирую, что аромат будет держаться. Второе отличие от, скажем так, европейского сегмента арабской парфюмерии, это в том, что она натуральная. То есть, идет изготовление из натуральных ингредиентов. Испокон веков это у нас может быть мира ладан, да, вот такие вот тягучие, очень э, и древесные ароматы. Э, вы на такие насыщенные, рожь. да. То есть мы можем вот даже по нашему городу прогуляться. Есть у нас ребята, которые пользуются вот такими восточными ароматами. Да, даже даже если даже если человека нет в пределах видимости, мы знаем, что он здесь был. Это фактически парфюмы парфумы навести и завычнее, нам спиртой. Да, если мы берем изначально вот традиционные. Масла, тобто да? духи масляністи, то вони дійсно являються більш стойкими, стойкими по, по соотношенню, наприклад, з традиційними вот Ну, У мене ще одне питання чистому жіночі. Зараз вся половина жіночої категорії, яка нас дивиться, поводяться зі мною, особливо ті панянки, які побували в Єгипті. Угу. Вони пропонують в цій країні в накуроних містах вони пропонують набори масел, чи поштучні масла, які ідентичні світовим брендовим парфумом. Угу. Вони без Користання спирту, адже країна забороняє їм взагалі продажі будь-які е маніпуляції з цією речовиною. Вони навіть говорять, як треба правильно потім змішати, якщо це власне подобається покупцеві. Така парфумерія, скажімо, такі масла, чи варто взагалі не звертати увагу, купувати, перевозити, тому що запах дійсно дуже ну не дуже схожий. Запах однак, практично однаковий. Якщо хто не дуже добре знається, то може за чисту монету взяти. Давайте почнемо От з чого Єгипет е страна туристическая. Да? Естественно, приезжая в любую страну, мы хотим увезти частичку этой страны, mm -hmm. пусть даже это будет загар. Естественно, когда мы приходим в такую лавку в Египте, они торговцы, изначально. Мы уже говорили, да, что все начиналось, в принципе, с Египта. Но на самом деле, если мы берем сейчас восточную парфюмерию, Египет не является страной-лидером в производстве. У них есть действительно фабрики. Я, к сожалению, не доехал туда, но вот общался с человеком, кто держит такую лавку там вот, которые занимаются вот непосредственно маслами. Скажу, скажу, да, больше скажу, я приобретал сам для того, чтобы понимать, да, чтобы я, у меня был какой-то опыт, чтобы даже вот отвечая на ваш вопрос, скажу, что мне они по поводу того, что можно разбавлять спиртом, ничего не говорили. То есть они больше позиционируют это как масло. Как они продают? Они позиционируют больше как масло, говоря о том, что это копия всемирно известного аромата, допустим, какого-то из французских брендов или итальянских. Но мы вам советуем наносить его на пульсирующие зоны для того, чтобы было излучение от теплоты тела в неразбавленном виде. Вот. Что касается спирта, не слышал, честно говоря, поинтересуюсь, возможно, кто-то будет из знакомых в ближайшее время даже интересно. То вам сподобался вас аромат? Вин вам схожий был? Да? скажу, что, скажу так, копия действительно некоторых ароматов, действительно очень совпадают. Да? Большое преимущество, наверное, здесь будет только то, что это масло. Mm -hmm. Вот. Естественно, нужно понимать, что они отслеживают тенденции рынка, мирового рынка, и, естественно, делают масла более популярных или самых популярных мужских или женских парфумов. То есть, это часть бизнеса, то, о чем я начал говорить, да, туристического. То есть, они хотят Розширює свою сферу продаж не тільки в плані одяга, но і в плані якихось вот таких вот моментів. І все ж таки, от саме арабські парфуми, угу. так наскільки вони зараз популярніші за спиртовічі люди не хочуть відмовлятися від звичних класичних, так французьких парфумів. Наскільки зараз люди реагують і як так? Ну і На ще ці можливо парфумері? чисто така маркантина точка зору. З зараз в країні нестабільна ситуація, нестабільний курс валюти, і чи як тут можливо навіть? Якесь Відношення. Чи варто чи вона, комусь чи? задуматися, в кого доходи зараз не такі високі, на те, щоб перекваліфікувати свої смаки на більш натуральну право? Давайте почнемо з второї части вопроса. У нас, дійсно, якщо ми беремо фінансову часть. к сожалению, выросло все в стране в стоимости своей. Поэтому э, наш клиент, если мы берем сегмент парфюмерии и косметики, действительно сейчас корзину потребительскую в этом сегменте пересматривает. Очень серьезно, э, возвращаясь к вопросу, допустим, про качество и как, допустим, определить подделки, к сожалению, э, это не играет на руку производителям качественных продуктов. Вот такая ситуация экономическая, поэтому люди обращают внимание более на дешевые продукты, и парфюмерию, и косметику, и декоративную, и по уходу. Но это факт. Тут как бы очень сложно противостоять, потому что это какие-то, возможно, мировые тенденции. Вот. Что касается арабской парфюмерии, здесь вопрос сложноват. Вопрос сложноват, потому что если мы берем классическую арабскую парфюмерию, она сложна для восприятия... Давайте возьмем нашу страну, да, или даже в Европе, потому что в Европе немного другие тенденции, они чаще путешествуют, они рассматривают мир, они смотрят, они вдыхают всю изюминку тех стран, где они побывали, в том числе, где производится, то есть они понимают саму культуру, mm -hmm. да, то есть человек, который покупает, допустим, восточный парфум, он понимает саму культуру возможно был в той стране, да, то есть дыхал вот эту атмосферу, сам воздух даже, если мы возьмем, mm -hmm. вот, поэтому скорее люди, которые побывали там, они они более лояльны к приобретению, ну и плюс э сам сам аромат. То есть изначально восточные ароматы, такие насыщенные, тягучие, вот с древесными нотами, нотами ладана, они не всем нравятся, потому что они занимают определенную нишу в иерархии uh -huh. парфюмерной. И, то есть больше популярны, если мы берем арабские, арабские страны, где производят парфюмерию, больше популярны чуть-чуть все-таки более европейские с арабскими вкр... То есть, если мы возьмем сейчас тенденции, допустим, у производителя арабской парфюмерии, можно отметить такое: они пытаются в своих ароматах, которые э, продаются в Европе, да, они пытаются сохранить все свои традиции, начинают mm, упаковки, такие, да? да, ингредиенты, упаковки, э, то есть передать вот это всю, все богатство палитры э, своих стран, где они производятся, но тем не менее добавляют несколько нот э, более универсальных. Возможно цитрусовые ноты, возможно какие-то такие универсальные ноты, которые изначально были известны в парфюмерии э э э европейской, да, скажем uh -huh. так. То есть они делают более узнаваемые. Вот если мы вернемся к тому же Египту, почему они, э то есть делают копии, скажем так, известных ароматов, потому что они больше приобретают э туристов. Да, больше... Те, кто уже знает, чем... Да, то есть тут, тут скорее всего мы говорим о том, что идут по э пути наименьшего сопротивления. Но uh -huh. сегмент сугубо э, вот традиционный он сильный и он скорее м направлен на тех людей если мы говорим допустим в нашей стране которые понимают что все что они попробовали э, все марки известные э, они их по какой-то причине не устраивают Возможно, не устраивает по той причине, что сейчас наблюдается такая тенденция, что очень многие марки, то есть я отслеживаю, вижу вот последние, наверное, года 4, очень многие марки, выпуская какие-то новинки, где-то между собой перекликаются. То есть, допустим, человек, когда приходит в магазин или рассматривает для себя какой-то новый аромат, он понимает, что я бы хотел что-нибудь совершенно другое, чтобы отличалось, да, чтобы отличалось от того, что у меня перед этим было. Или не такое, как, допустим, у, там, у моих знакомых, к примеру. Да? Угу. Вот. И тогда обращают внимание на вот такой сегмент, он называется сегмент нишевой парфюмерии, куда входят и э, арабские ароматы. То есть там отборные ингредиенты, там начинают упаковки. Это -то ручная работа. Так же. Возможно, ручная работа, да, есть марки э, в арабских странах, которые упаковывают вручную, то есть это даже делают, там даже есть такая вот записочка под номером, кто кто да, даже или с именем, да, к примеру, человек, когда приобретает, раскрывает флакон, смотрит, о, там такая записочка, вот таким вот образом, да, то есть это, это вот опять же И передать дух, такие. передать дух, да, вот даже вот этой бумажкой, которая приехала на которой написано Женщего имя. Да, да, ну это такой вот маленький нюанс, но все равно это, это где-то запоминается. Человек вот такие вот очень маленькие э, штучки, моменты. скажем так, моменты, да. Ну что ж, спасибо, что вы нас запросили в этот свет парфюмерии, привыкли трошечки такую малесеньку завису, секретов, и маете возможность вернуться до всех наших глядачей. Хочу вас тоже поблагодарить за приглашение. Что бы хотел пожелать зрителям? Хотел пожелать бы зрителям в первое, что это быть образованными, прежде чем сделать выбор в той или иной сфере, будь то парфюмерия или это уход за волосами, за кожей лица или за кожей тела. Почитайте, что вам подходит, что вам не подходит. Внимательно смотрите на флаконы, чтобы, опять же, не попасть на подделку. Красоти, здоров'я, ну, мирного неба, естіна дякую за такі слова. Чергу наважаємо краси е і здоров'я. І дійсно мирного нам всім неба і щоб все у нас було добре. Ну а всім дачам нагадаємо, що сьогодні в нас у студії зайтав Геннадій Гробець, Він б'юті адвайзер Ну або між нами, скажімо так, по-українськи можна сказати, що він знавець краси. Дякую вам Спасибо. за розмову. Ви ж не перемикайтеся, бо далі працюємо для вас.